Ой, ребята, все еще 5 февраля, вычухиваю утреннюю магнезию. Уже 9 часов вечера, ровно 12 часов назад, даже полдевятого утра, выпил я магнезии сульфат 25 грамм. Ох и вещь сильная. Это, как Ленин говорил, посильней Фауста Гёте. Посильнее Фауста. Держит хорошо. Говорят, а после этого есть там можно или нет, или голодать. Я ел. Я уже в 12 часов начал есть все подряд. И котлеты, все подряд ел. Но все равно через каждые полчаса-час бегал на гальюн. На гальюн и вперед. И только вышел, опа, опять. И опять. Хорошая вещь. Кто попробует, не пожалеет.